Смотрите, не я, а западные аналитики посчитали, что денег России хватит на 18 месяцев всего лишь. А дальше будет крах. Ну, денег имеется в виду на войну. Не я, а иностранцы, которые, кстати, пользуются открытыми источниками, открытыми данными, которые дают вашу, ваш Минфин и все остальные. Ну, я-то знаю, что ваш Минфин дает ложные данные, завышая возможности ваши. Поэтому там даже не 18 месяцев. Там, скорее всего, даже не 12 месяцев. Поэтому украинцам надо выставить, а мы выставим. А вы, ну как бывает. Цибулы Новой Хороших новостей у меня для вас, россияне, нет.